В принципе, у нас проблем нет, чтобы проголосовать. Надо было только одно желание. Подал заяву, пришел и проголосовал. А с чем? Сами родом из Житомира, но служим в Киеве. А скажите, а вот ваши коллеги, да, наши товарищи, которые на передовой, они уже имеют возможность? Нет. Так же сам они там же на участках, где рядом какие-то населенные пункты. Аэропорт. Аэропорт. Я, в принципе, с аэропорта стоит. Приехал? Донецкий аэропорт. А, Донецкий. А, Донецкий? а Донецкий? Ну, я думаю, там будет какая-то ротация, чтобы не оставить наши позиции. А с чем вы голосовали? С паспортом? Покажите документы, которые принесли, которые там показывают. Я, в принципе, с а еще материал, все было? Нет. Это вы делали индивидуально или командиром какой-нибудь? Нет, это все делали. Как вы с выбором? Как? Видите, как. А с выбором определялись под влиянием чего -то. Чего? Нет. Я думаю, свой выбор. Есть. И он, я думаю, пока единый. Какую-то агитацию проводили у вас? Нет, не было никакой агитации. Вообще. Должности я за потек заступник з технічної частини. Якого підрозділу не буду говорити. Зовут і фамилия. Зовут Олександр Ленев. спасибо.